Одне з найважливіших складових національної культури українців. Воно існувало на наших землях ще з доісторичних часів. Багаті традиції українського художнього ткацтва, що складалися протягом століть, стали щедрим джерелом для розвитку цього виду мистецтва в наш час. Високими художніми якостями та технічною досконалістю відзначаються твори молодої, але талановитої й досвідченої ткалі Ірини Малешко. Майстриня напрочуд вдало відтворює образи птахів, звірів квітів. Кожна з її робіт від Скалення прадавніх традицій килимарства Кіровоградщини, і кожна має чудову кольорову палітру, неймовірну красу. А ще, як і годиться, захисну силу. Можна сказати, що її килими це своєрідні обереги, адже у наших пращурів кожна квітка і кожен символ мали особливий сакральний зміст. Майстерність передбачає все таки досвід. І молоді, дехто працює довго і напрацював якийсь певний. Вже доробок, а якась молодь, яка або йде воно розходиться десь, і представити на виставку, то треба мати, що представити на виставку. В даному випадку Ірини Мілешко, мені дуже приємно, що це, як я кажу, це людина, яка ще тинейджерського віку, а вже майстер, 20 буде в цьому році. І людина, яка так захопилася, яка це килимарство. Ну, обожнює, яка життя своє повністю поклала. Це молодість, є молодість, є дуже багато різноманітних занять, чим можна займатися. Але зрозуміло, що. Той досвід і те, той час, ті навички, що вона отримала, то це, має, це треба якось жертвувати чимось. І Зрозуміла, що це майстриня, яка ми можемо про неї казати, що це вже людина, яка може представити і Кіровоград, і представляла, Кіровоград, і місто. І яка вже людина з досвіду, вона майстер. І я думаю, що в подальшому, як молода майстриня, вона буде передавати свій досвід молоді. Давайте знайомитись это. где вы навчаєтесь И чем майбутня будущая специальность перегукуется с вашим захоплением? Я сама из Кировограда. Учусь я в педагогическом университете имени Владимира Винниченко на факультете изобразительного искусства. И в своем будущем я хочу стать преподавателем декоративно-прикладного искусства, а именно ковроткачества. Як давно займаєтесь ткацтвом і з чого все почалося? Я занимаюсь ковроткачеством уже на протяжении десяти лет. И все началось очень интересно, потому что в своем детстве я искала, чем именно я хочу заниматься в своем будущем. Я пробовала и танцевать, пробовала и рисовать, пробовала и бисером плести, ну, всеми видами искусства пыталась заняться, и что мне будет более интереснее. Потом я познакомилась с Александрой Ивановной Перенко, это заслуженный мастер Украины и меня заинтересовало вот те, тем, чем она занимается, ковроткачеством. Когда я начала пробовать заниматься этим видом искусства, это для меня было что-то нереальное, неопознанное, и я не понимала, как именно ним заниматься. Но потом с Возрастом, так как Александра Ивановна ко мне относилась, постоянно она пыталась меня научить, чтобы я пробовала, усовершенствовала свои знания, и я научилась, и мне это очень нравится этим заниматься. Это моя первая работа. Я уже умела ткать. Меня Александра Ивановна познакомила с этим видом искусства. И когда я начинала ткать эту работу, это было в домашних условиях, это была проба, это было ноу-хау. Я переборола себя, чтобы ткать именно большие работы, потому что для меня казалось это очень тяжело, что надо море терпения, но я так загорелась с ней, я придумала идею. Я нарисовала карту Украины, мне хотелось как-то связать именно с нашим украинским, и передать каждый город, вот, так сказать, показать на этой карте, вот, вот, вот здесь наш Кировоград, вот, и хотелось вот такого передать. А, и я ее соткала на фоне нашего прапора Украины. С помощью маленьких кукол, которые я передала на своей работе, я хотела передать украинские костюмы. Ваше працелюбство и бесперечный талант сделали свою справу, и это уже певні достижения на сегодня. Я участвовала очень много в разных конкурсах, в разных фестивалях. Также я проводила мастер-классы у нас в Кировограде и также за пределами. Это именно в город Киев. Участвовала три раза в конкурсе «Новые имена Украины». Это для меня тоже было очень интересно, потому что первый раз, когда я туда поехала, я осталась там на неделю. Это я была первый раз в Киеве. Я увидела очень много интересных работ разных людей, именно своих яровесников. Потом я участвовала в конкурсе в 2011 году, участвовала в конкурсе «Кращий року». Напечатали мою работу в книжке, то, что было тоже для меня такой ступенечкой, ступенечкой выше, что я усовершенствуюсь, я становлюсь все-таки лучше. И в 2011 году меня пригласили в фонд Леонида Даниловича Кучмы, чтобы я представила свою выставку, ну, персональная выставка у меня была. Когда я была в фонде Леонида Даниловича Кучмы, мне предложили поступить на изобразительное искусство в Киевский университет. Честно говоря, да, возможностей больше, как бы ты узнаешь даже больше. И университет вот... У него была больше такая специальность не именно моего ковроткачества, а именно тканей, как дизайнер тканей. Я бы выходила с такой профессией. А моей, моей целью в жизни есть научить будущее поколение, будущую молодь, будущих детей именно этому виду декоративно-прикладного искусства. И поэтому ко мне ближе педагогическое образование. Много молодых и талантливых людей. То, что, честно говоря, меня это поражает, потому что в основном наши дети. Я не думала, что занимаются различными видами искусства. Как бы я себя нашла в одном, а тот человек нашел себя в другом, и он профессионал в этом деле. И когда смотришь, очень интересно, сразу хочется попробовать это. Вот, как говорится: ты себя ищешь. В своей жизни ты себя всегда ищешь. В чем вот, ты будешь мастером, то, что тебе ближе к душе. И хотелось попробовать. Вот, честно говоря, вот на разных конкурсах, на разных фестивалях, в тех же мастер-классах, вот, я не зацикливаюсь только на одном. Я пытаюсь свой кругозор расширять и пробовать новые виды искусства. Но я это пробую. А сім віжу професіоналом только в кавраткачістві. Наскільки я розумію, ткацтво це доволі клопіткий процес, і щоб ним займатись, треба мати певні риси характеру, такі як витривалість, посидючість. Ви як вважаєте? Мне кажется, любой человек может научиться, если он этого захочет, если он будет к этому стремиться. Не нужны какие-то особые черты характера, чтобы научиться именно этому виду искусства. Но, честно говоря, нужно терпение, потому что на одну работу уходит довольно много времени. Вы молодая девчина, студентка, а вот же пары, экзамены, прогулянки с друзьями никто не В Чем доводится жертвовать, чтобы определять час в любой справе? Я пытаюсь заниматься всем одновременно и пытаюсь каждому делу определить свое внимание, определить себя. Конечно, это очень тяжело. В один день мне там надо выучить предметы, которые мне задали в университете. Я сажусь и учу, потом вечером я могу сесть и подкачивать чуть-чуть или иду гулять с друзьями, но ну, это, конечно, очень тяжело, но пытаешься все-таки найти время. Не так уж и много, как гуляют у нас дети, вот по 10 часов, так сказать. Час на то, час на то, и по чуть-чуть э, я приложу усилия ко, всес, ко всем работам. Поведайте нашим глядачам процесс створения келымка, как все это бывает. Самое главное в работе – это сама идея. То, что ты придумаешь. Потому что можно придумать совершенно бессмысленную работу, которую ну, тебе даже не захочется ткать. Ты должен а, прям нырнуть в эту работу, прочувствовать ее полностью, посмотреть композиционно, как она выглядит. А, после этого ты берешь формат, который ты выбрал себе сам. Вот если ты хочешь маленькую работу сделать, делаешь ее на маленьком станке. Если большую, то на большом. Первый этап это основа. А, мы натягиваем основу, потом Натянули. Когда мы ее уже натянули, то мы берем и кольцевым плетением начинаем наше начало работы. Кольцевое плетение оно для, создано для того, чтобы работа не распустилась. Она идет как косичка такая, чтобы работа не распустилась, и мы начинаем ткать полотняным переплетением, или можно ткать разными переплетениями, в зависимости от того, какая у вас работа. У меня есть работа Маки, и в ней была другая, другая технология этой работы. Сначала я делала, как всегда, кольцевым переплетением, после этого я ткала 10 рядков полотняным переплетением, после этого я ставила нитки чтобы она была пушистая. Я, когда делаю работу, я прислушиваюсь в первую очередь своего сердца. Не так, как должно быть, а вот как я хочу, как я это вижу. Традиционно ковры качества и даже ковры, они делаются только полотняным переплетением. А я в своих работах я и, и полотняное переплетение, и кольцевое переплетение. У меня разные переплетения. Работа "Бык", которую я представила в 2011 году на Року, это очень интересная работа. Она исполнена все-таки в нашем украинском стиле и как я уже говорила, именно полотняным переплетением. Больше я не использовала никаких переплетений, потому что мне хотелось именно добиться этого совершенства, этого усовершенствования чисто вот, тканая работа. Когда я ее начинала ткать, появилась вот эта сама идея, и я очень сильно загорелась. Вот есть идеи, которые хочется прям, прям сейчас это все сделать, воплотить это все в жизни. И я приложила максимум усилий, чтобы увидеть вот этот результат, вот как бы ты когда ткешь, ты себе представляешь одно, а как оно получается, вот ты приложишь усилия, чтобы оно получилось так, как ты себе задумал. Ну, может быть, что и мы не добьемся того результата, все-таки, который мы себе придумали. Когда я увидела именно саму идею, вот мне помогала Александра Ивановна сделать ее, мы и птичек, как правильно птичек расставить, чтобы они гармонично смотрелись, цветовая гамма какая в этой работе. Я очень угорела сделать эту работу, я сидела, честно, я тогда училась в 2011 году в в школе еще, я прям после школы бежала, чтобы доткать эту работу, что она получится. Я когда увидела полностью свой результат своей работы, в целом, когда ты не видишь маленький кусочек, а когда ты уже видишь в целом. Мне она очень нравится. Криместичные привабливости вашей работы отзеркаляют историческое минуло нашего народа. С чего вы знаете про давние ремесло? Я знаю, что еще в древние века занимались этим видом искусства. И, честно говоря, вспомнить мою прабабушку, которая тоже жила еще за периоды войны и прожила, да, очень много. Она дома, она сидела, у нее был большой станок, и она также сама ткала. И... Как я еще помню, я была маленькая, и она тоже рассказывала, что это такое. Вот мне было интересно, но как бы я была очень маленькая, поэтому в моей памяти это сильно не отложилось. Раньше таким образом люди зарабатывали деньги, они ткали работы. Так же самое, это было очень интересно, это был большой вид искусства, и как бы сделанный ковер своими руками, он очень сильно ценился, потому что ну, станок не сделает того, что ты делаешь своими руками. Намагаєте следовать давним традициям, чи современную свои работы? В своих работах я использую как давний стиль, так и современный стиль. Я пытаюсь эти два, так сказать, понятия совместить в одно целое, как я вижу это. У меня есть работы на черном фоне, это как бы больше уже идет и к нашим традициям, нашим украинским традициям, так и к все-таки давнему виду искусства, потому что придерживались раньше, чтобы были работы на черном фоне, чтобы были они собраны, цветовая гамма была у них, все цвета сочетались между собой. Также у меня есть работы, которые относятся уже к современному искусству. Мне хотелось вот передать І що то нове, і щось давнє короткатство це традиційний вид декоративно житкового мистецтва на Україні. І безумовно, все одно традиція відчувається. Навіть якщо вона шукає і щось додає, і якщо вона відпрацьовує якісь методики або ну, технічні якісь навички, все одно вона е в тому новому, що вона шукає, в основі своєї вона йде шляхом української традиції. І це найголовніше. А безумовно, в підбору кольору в сюжетах, в тематиці а це пташки, дерево життя, те, що подобається, і читачам, і глядачам, і мені в тому числі. Саме її роботи, ну ось ми на цих роботах, на фоні цих роботи робимо зйомку, це найкращі роботи, які спираються на традицію. Традиція кірвоградського килимарства. у чому її особливості. Особенности кировоградского ковроткачества – это есть его цветовая гамма. Какая вот у нас в Кировограде используется цветовая гамма – это черный и красный цвет. В своих работах я хотела передать именно наше кировоградское, наше украинское с помощью этой цветовой гаммы. И вот у меня есть серия работ, которые сделаны именно в кировоградском, так сказать, стиле, в, кировоградской, в кировоградском духе. Чи багато давних в кировоградского каламарства доводилось вам бачити особисто? Очень мало людей, которые занимаются этим видом искусства, потому что все-таки это терпение. Не у всех людей хватает терпения заниматься этим, потому что как в основном люди хотят? Сделал, увидел результат, а тут надо делать, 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 и на протяжении долгой работы, долгих месяцев работы ты увидишь результат. Наших именно кировоградских ткаль и тех людей, которые откуда, я не знакома, я их не видела, к сожалению. Но я знакома с известной ткалей, это Жоголь. Какие цели перед собой ставить? Набути еще більшої майстерности? Чи, возможно, научить всех охочих давнему ремеслу? Моей самой главной целью сейчас есть это получить образование на том факультете, который мне очень сильно нравится. Я себя чувствую как рыба в воде, честно говоря. Я хочу стать будущим педагогом и дальше продолжить вот этот путь именно к качества и показать детям, что это не так уж и тяжело, как кажется, что это довольно-таки интересно. И хотелось бы, чтобы у меня было так же самое, вот у меня есть моя преподавательница Александра Ивановна Напренко, и как бы я ее уже ребенок, который уже получил вот эти все знания, которые она отдала частичку, частичку души своей вложила в меня. Вот так же самое мне хочется воспитать новых ткаль, воспитать новых детей, которые, ну будут себя чувствовать в этой работе так, как я себя чувствую в ней. Это ремесло, которое уже стало мистецтвом, безумовно. І навіть якщо казати про ті далекі часи, коли Кили займалося багато людей, ми знаємо, що все одно це було інколи і суспільне заняття. Тому що щоб мати або великий килим ткати, то треба мати верстат, який був величезний, такий величиною з хати збирали, збиралися, робили ось така громада, жіноча громада, часто це робила. Сьогодні безумовно. І от давайте будемо міркувати і верстат, і речі, які потрібні, і, і нитки це особливі нитки. Це дуже багато вимог треба для того, щоб підійти, щоб займатися цим професійно. А ми кажемо про людину, яка займається цим професійно. То це і ну дуже багато факторів, які стають на перешкоді для того, щоб займатися цим фахово. Але, безумовно, поширювати, розширювати на невеличких, на невеличких роботах. І на тому, що це цікаво, і це основа ткацтва одне з найперших мистецтв не тільки на Україні, а в світі, тому що ми знаємо, що три головні головні вогині парки грецькі, і вони саме вони тчуть долю. То казати про те, що. Це ну жінки і дівчинки це потрібно, то це безумовно так, тому що це формує жіночість. Це, це якась річ, яка е, споконвічно е, жіночому єству притаманна. Творчості Ірини Малешко притаманна закоханість у чарівний світ природи, його одвічні цінності і красу. За допомогою кольорових ниток Ірина Малешко відтворює різноманітні, але завжди добрі і романтичні картини. Сила творчості мисткині, праця, творча енергія, щире захоплення мистецтвом і відданість йому. Тож бажаємо нашій героїні невідчерпного натхнення і нових цікавих сюжетів.